As New Year's Day nears, a flurry of activity can be seen at the Horgoz Highway Port. Refrigerated trucks, brimming with a variety of fruits, swiftly pass through the China-Kazakhstan Green Channel, destined for Kazakhstan, Uzbekistan, and Russia. Remarkably, these exports can reach Almaty markets in just a few hours. The recent mutual visa exemption agreement between China and Kazakhstan has facilitated visits for Central Asian businessmen seeking business opportunities in China. Kazakh businessman Lias Kabayev can't wait to visit the Horgoz fruit and vegetable export base in Xinjiang upon entering China. 这是橘子，你看整个这个苹果呢，都是我们新疆地产的。Очень местные яблоки, да, у вас? О, какие хорошие яблоки. Очень хорошие яблоки. Ой! 这个苹果呢，是我们新疆伊犁地产的苹果。那个橘子呢，就是我们陕西成都县的橘子，还有广西的。哦，这个呢，就是我们湖北的，和陕西的这种橙子和广西的。Будем заключать на яблоки, на апельсин, на мандарин. Будем заключать 10 тысяч тонн. Если это возможно, прошу вас. Китай сейчас развивается очень сильно. Мы верим, что с китайским государством Казахстан на сотрудничество очень больше партии экспорта и импортного товара проходит. У нас сейчас на Алматинском базаре очень большое количество китайского произведения товара. Мы довольны, рады, будем сотрудничать с Китайской Национальной Республикой. 近段时间呢，我们公司出口水果蔬菜每天达到1500余吨左右，近70辆车。预计跨年整个春节出口近4万吨，比往年增长呢达到60%左右。